Всем привет, я историк моды Анатолий Вовки. Это видео 5 фактов о Met Gala. Наверняка многие из вас рассматривают в интернете невообразимые платья, которые звезды мировой величины надевают на красную ковровую дорожку Met Gala. Но не все знают историю этого бала и не все знают правила, которые должны быть соблюдены всеми теми, кто приглашен на это мероприятие. Факт номер 1. История Met Gala. Нужно сказать, что Met Gala непосредственно связан с 3 выдающимися женщинами. Первую женщину звали Элеонор Ламберт. Она основала первое в Америке пиар-агентство, которое занималось продвижением модных брендов. Ей принадлежит создание первой американской недели моды. И нужно сказать, что в 1948 году Элеонор решила собрать самых богатых и самых известных людей в одном месте. И она придумывает само понятие Met Gala. Хочу вам сказать откровенно, что билет на это мероприятие в 1948 году стоил $50. Это не маленькая сумма. Это не сегодняшние $50. Что входило в эти $50? $50 входил билет, ужин и также входил очень интересный момент. Туда входила аренда костюмов из Института костюма. Итак, благодаря Элеонор Ламберт это мероприятие стало ежегодным. Все изменилось с приходом в Институт костюма Дайаны Вриланд. Долгое время Дайана Вриланд была главным редактором американского Вога, но впоследствии она перешла работать в музей Метрополитен, к которому и относится Институт костюма. В 1974 году она впервые предложила сделать так, чтобы выставка костюма была приурочена к Met Gala, а точнее Met Gala приурочен к выставке костюма. Это значит, что каждая выставка, которая организовывалась Институтом костюма, была темой для того, чтобы выбрать наряд. Именно на первую выставку, которая была в 1974 году и которая называлась «Блеск Голливуда», Шер надела свое знаменитое голое платье. О нем я рассказываю подробнее в своем видео 5 голых платьев. Обязательно его посмотрите и уверен, вам оно будет весьма полезным. И после этого Дайана Вриланд организовывала различные выставки. Они были посвящены и дягилевским сезонам, они были посвящены Баленсиаге, они были посвящены даже Иву Сен-Лорану. И нужно сказать, что это, безусловно, не могло не сделать Met Gala на уровень выше, чем он был раньше. В 1995 году куратором Met Gala была назначена Анна Винтур. На сегодняшний день это одна из самых влиятельных женщин в мире моды. Она занимает пост главного редактора американского журнала Vogue, и благодаря ее стараниям Met Gala стал самым ожидаемым и самым престижным мероприятием во всем мире. Факт номер 2. Гости Met Gala. Каждое событие Met Gala приурочено к какой-то выставке костюма, начиная с 1974 года. В 1974 году главной темой Met Gala были объявлены дягилевские сезоны. И как вы думаете, кто пришел на этот Met Gala? Жаклин Кеннеди. Поглядите, что она надела. Она надела длинное манто, как раз таки, которое соответствовало теме заявленного бала. Я хочу вам сказать, что Жаклин Кеннеди была не единственной женщиной из мира политики и из мира власти, которая посещала Met Gala. В 1995 году темой Met Gala она выбрала сюжет Кристиана Диора. Это значит, что гости появлялись в нарядах от модного дома Кристиан Диор. И на это мероприятие Джон Гальяно пошил для леди Ди, для принцессы Дианы, платье бельевого фасона, которое она надела со своим известным жемчужным ожерельем с большой застежкой, на которой вы видите просто огромный сапфир. Затем в 2001 году на Met Gala появилась Хиллари Клинтон. Ну, раз уж мы заговорили о Хиллари Клинтон, то стоит отметить, что и на протяжении многих лет Дональд Трамп сначала со своей первой женой Иванной Трамп, а потом со своей нынешней женой тоже появлялись на Met Gala. Сегодня его дочь Иванка Трамп также продолжает традицию, которую начал ее отец. Хочу вам сказать, что очень важно для гостей мероприятия соблюдать заявленный дресс-код. Не все гости
надевают на себя те наряды, которые соответствуют заявленной теме. И это на самом деле не так и весело. Одной из немногих, кто постоянно соблюдает заявленную тему, является Риhanna. Риhanna всегда выбирает подходящий наряд. Когда Met Gala имел тему Рэй Кавакуба, то Риhanna выбрала наряд от модного дома Comme des Garçons, который вы можете видеть у себя на экране. Когда темой бала был объявлен Китай, то она единственная, кто пришел в платье китайского дизайнера. В хорошем смысле этого слова. Платье от Guopei. О том, сколько часов создавали это платье, о том, сколько оно стоило, я рассказываю в своем видео «5 шедевров от кутюр». Не буду сейчас останавливаться на этом платье подробнее. Ну и даже возьмем, к примеру, прошлогодний Met Gala, где Риhanna выбрала наряд Папессы. Наряд для нее создал Джон Гальяно, который сегодня работает в доме Марджела. Ну и неудивительно, что Риhanna зачастую является главной героиней Met Gala, потому что ее наряды попадают в точку. В комментариях вы можете указывать, какое платье, на ваш взгляд, является самым лучшим за всю историю существования Met Gala. Следующий факт – это цифры Met Gala. Как я уже сказал, изначально в 1948 году входной билет на Met Gala стоил всего лишь $50. Сегодня готовьтесь выложить $30 тысяч за входной билет на Met Gala. Вы бы сейчас видели выражение лица моего оператора. У него глаза стали вот такими. Да-да-да, именно $30 тысяч. Ну а если вы хотите зарезервировать столик, то готовьте выложить $275 тысяч, ведь рядом с вами могут оказаться Ким Кардашьян, Риhanna, известные дизайнеры, известные модели, и за это нужно платить. Известные компании, наподобие Yahoo или Apple, готовы выложить еще больше денег для того, чтобы зарезервировать отдельные столы на Met Gala. Ведь Met Gala – это не только практически 150 метров красной ковровой дорожки, по которой проходят звезды. Это еще и ужин, о котором я расскажу вам чуть позже. Но если билет стоит $30 тысяч, вопрос, куда идут деньги? А деньги идут в институт костюма. Этот институт находится на самоокупаемости, то есть ему государство не платит ни цента. Ведь для того, чтобы устраивать выставки, делать реставрацию, платить зарплату, вести исследования костюма, а самое главное покупать платье, требуются огромные деньги. Ведь одно платье от кутюр может стоить 50, 60 или даже 70 тысяч долларов, если мы говорим с вами об историческом платье. Но если мы говорим с вами о платье, допустим, 18 века, то вы сами понимаете, что цены всегда могут быть разными. С 1995 года по 2017 год, благодаря стараниям Анны Винтур, Институт костюма заработал $186 миллионов. И все это пошло не кому-то в карман, а на благие цели. На развитие Института костюма. Да так, что его переименовали и назвали Центр костюма Анны Винтур. Я считаю это правильно. Ведь Анна Винтур вкладывает огромные усилия для того, чтобы каждый год Met Gala стал самым лучшим мероприятием года, и для того, чтобы люди приносили на это мероприятие все больше и больше денег, которые идут на развитие Центра костюма имени Анны Винтур. Подготовка этого мероприятия достаточно непростая. Больше 200 работников в течение 50 тысяч часов подготавливают площадку для Met Gala. Потому что Анна Винтур весьма требовательный человек. Если вы смотрели фильм «Дьявол носит Прада», то умножьте это на несколько раз и поймете рабочую обстановку в американском Vogue. А так как американский Vogue является партнером Met Gala, то Анна Винтур и там царствует рьяно, требовательно и качественно. $30 тысяч стоит билет, но и тут есть оговорки. Звезды за свое пребывание не платят. И Анна Винтур еще одобряет список тех, кто подал заявку. То есть не каждый может еще купить билет. И список желающих, которые хотят попасть на Met Gala, имеет очередь на несколько лет. Так что если у вас есть $30 тысяч, тщеславие и желание попасть на Met Gala, это не значит, что вас сразу же примут. Нужно еще, чтобы Анна Винтур
согласовала вашу персону. Поэтому знайте, если вы вдруг отправитесь на Met-Gala, какие требования нужно соблюдать. Поэтому знайте, если вы вдруг отправитесь на Met-Gala, что не все у них там просто. Факт номер 4, из которого вы узнаете, что же делают звезды после того, как фотографы запечатлят их на красной ковровой дорожке. Они поднимаются в Метрополитен-музей и отправляются смотреть выставку костюма. Они первые, кто имеют право посмотреть главную выставку костюма, но затем они идут ужинать. Как я уже говорил, ужин входит в комплект услуг на Met-Gala. Есть свои правила, которые Анна Винтур просит соблюдать. Во-первых, нужно сказать, что есть несколько вещей, которые никогда вам не подадут на Met-Gala. Вам никогда не подадут петрушку, вам никогда не подадут лук, вам никогда не подадут чеснок, и вам никогда не подадут брускетту. Почему? Потому что есть вероятность, что брускетта упадет вам на платье, а так как эти платья стоят порой $100 000, а порой и $700 000, то лучше не рисковать. Но факт остается фактом, что многие звезды практически ничего не едят. Не потому, что они голодные, а потому, что они проводят очень много времени в беседах. Это такое светское мероприятие, где вы можете встретить абсолютно всех. Беллу Хадид, Ким Кардашьян, вы можете увидеть Бейонсе, вы можете увидеть Рианну, вы можете увидеть известных дизайнеров, вы можете увидеть известных главных редакторов различных модных журналов. И, конечно же, когда есть такая возможность, люди уделяют больше времени общению. И по заверениям тех, кто работает на Met-Gala, большая часть блюд остается нетронутым. Но очень важный факт, и это факт номер 5, это запреты на Met-Gala. Вот вы сейчас будете удивлены, но есть несколько запретов на Met-Gala. Первый запрет исходит из личности Анны Винтур. Анна Винтур не воспринимает селфи, поэтому делать селфи на красной ковровой дорожке Met-Gala строго запрещено. Никому не разрешается делать селфи, и никому не разрешается пользоваться соцсетями со своих телефонов. То есть вот так прийти, сделать фотографию и тут же выложить в Инстаграм нельзя. Для чего это делается? Во-первых, это делается для качественных фотографий, ведь приглашаются известные фотографы. А во-вторых, это делает фотографов, которые работают на Vogue, эксклюзивными фотографами. То есть только они могут предоставить те фотографии, которые потом расходятся по интернету. Ну, тут, конечно, есть другая цель, более логическая. Это привлекает огромное количество зрителей на сайты американского Vogue, где тут же вы видите эти эксклюзивные фотографии. Ну а второй запрет – это на курение. Дело в том, что во время Met-Gala нельзя курить. Как вы думаете, почему? Нет, не потому, что окурки попадут на платье. Все дело в том, что вы находитесь как-никак в музее Метрополитен, который обладает одной из самых обширных коллекций искусства в мире. И что вот так случись, кто за все это будет платить? Там шедевры, которые стоят дороже, чем все эти платья и огромные бриллианты на шеях у звезд. Но я вам скажу, что всегда находятся люди, которые находят такие места на Met-Gala, где можно нарушить эти два правила. Несмотря на эти запреты, недавно в сеть попали фотографии, где самые известные приглашенные гости собрались в женском туалете и сделали селфи. Посмотрите, пожалуйста. Они же в женском туалете. И там, между прочим, есть мужчины. Но не это самое главное. И не это самое важное. А то, что некоторые из них курят. И вы знаете, это стало очень модно среди звезд нарушать запреты Анны Винтур. Курить в туалетах и делать при этом селфи. Вот, например, Марк Джейкобс. Посмотрите. Он курит, и они делают селфи. Но, во-первых, возмущена всегда Анна Винтур. Потом возмущен, конечно же, Метрополитен-музей. Ну и я скажу вам откровенно, что некоторые звезды получили черную карточку.
и больше их на Met Gala не приглашают. И это связано с несколькими причинами. Во-первых, они курят. Во-вторых, они делают селфи, которые строго запрещены. Ну и в-третьих, некоторые звезды позволяют себе нелицеприятные высказывания в адрес организации Met Gala и в адрес тех, кто появляется на красной ковровой дорожке. Анна Винтур не прощает такого, поэтому вносит этих людей в черный список. И больше мы их не видим на Met Gala. В течение нескольких лет уж точно. Мы все знаем, что такие списки имеют место быть. Теперь вы знаете историю Met Gala, вы знаете, каким образом организовывается каждый бал, вы знаете, как попасть на этот бал, сколько заплатить, ну и вы узнали правила, негласные правила, которые существуют на Met Gala. Надеюсь, это видео вам понравится, так что ждите новых видео по истории моды, которые будут появляться на моем канале гораздо чаще. До новых встреч!